Народ, всем доброго вечера. Сегодня у нас в ремонте Deo Lanos. Проблема заключается в том, стучат сильно компенсаторы. Одна из причин: сняли катушку, и возле масляного датчика есть заглушка. Снимаем заглушку эту, и за нею вторая заглушка. Смотрим. Скорее всего, что она не плотно сидит, и поэтому масло выгоняет с провода, который, масляный канал. Подбиваем его или меняем ее. Медная. Опа. Зазубрины не останутся. Конечно, что останутся. Все останется, вот. Оп, тряпочку. Держишь? Да. Оп. Наверное, с этой стороны было бы удобнее. Может, поменяемся местами? Сейчас. А ну давай. Сука, сидит. Мы ее еще и поставить можем. Дали первую заглушку. И вдалеке видно, когда туда посмотрите, просто камера ж не снимет там. Там вторая заглушечка такая же. Берем деревянное или железное круглое что-то и потихонечку его туда забьем. Не сильно, аккуратно. И без сильного усилия немножко забиваем. Так, плюс-минус ищем середину пробочки. И ставим на серединку и легенько, повторюсь, легенько подбиваем. Появляется проблема, подключили. На ютубе ищут, посмотрите. Да. Тут тоже герметиком надо. Обязательно. Потому что тебе пробку дали GM-овскую. Поэтому мы лучше подмажем, чтобы я потом не разбирал второй раз. Теперь, народ, смотрите, прежде чем посадить новую пробку, потому что 90% соста они всегда будут течь. Буквально просто мажем герметиком по кругу, немножко, и потом будем насаживать аккуратно. Вот, подбираем внутреннюю эту, чтобы по диаметру четко было, и посерединке легенько забиваем, ставим и потихонечку с чувством юмора забиваем, насаживаем. Нелегко, конечно. Потихонечку, и все идет до определенного усилия. Там будете чувствовать, когда она сядет на место. Вот, раз, все, она села на свое место. Пробочку мы поставили. Сейчас собираем. Ставим крышку сюда, раз. Если кто резинку не меняет, желательно герметиком промазать, потому что здесь видно, что масло уже немного просачивается. Ставим катушечку, все подключили и поехали, и все отлично. Всем добра, подписывайтесь.